Доброго дня. Я вітаю всіх глядачів і запрошую вас знову до світу краси і здоров'я до зеленої планети. В нашій студії директор мережі Фітоптек Світ Здоров'я Марина Віталіна Сущенка. Доброго дня. Добрий день. пані Марина. По-перше, дозвольте мені привітати вас із жіночим святом, яке наближується. І побажати вам ну, в першу чергу миру. Це сьогодні таке побажання, яке актуально кожного дня. А по-друге, любові. Адже я абсолютно впевнена так, що красивою, щасливою, усміхненою жінку робить любов, безумовно. Але тим не менш про себе подбати теж важливо. І на свято саме 8 березня почуватися впевненою, почувати себе красивою, бажаною жіночною. жіночною так. І я сподіваюся, що ви сьогодні нам зможете допомогти. Розказати нашим глядачкам за допомогою чого вони можуть це зробити. І головне, щоб це було натуральним, корисним і ну, таким надзвичайно приємним. Бо є процедури, які роблять нас красивими, але вони не, не завжди приємні. А за допомогою ваших засобів ми можемо зробити це ці процедури ще і приємними. И, наверное, кроме того, что приятно, здесь еще, наверное, стоит учитывать и стоимость этих процедур. Поэтому всегда в домашних условиях мы можем себе обеспечить такой же хороший косметический уход, каждодневный уход, как и в салоне красоты. Поэтому очень много таких будет сегодня советов, которые как раз на основе каких-то салонных масок, но те, которые можно уже приготовить и в домашних условиях, и mm -hmm. сэкономить опять-таки определенный семейный бюджет. Наверное, тоже сейчас это, к сожалению, актуально. Да, очень это сильно. Да. И начать хотелось, наверное, начнем Сверху вниз будем идти. Начать, наверное, хотелось с волос, да. с различных компонентов, которые мы используем. Волосы мы, конечно же, моем, используем шампуни. О вреде определенных компонентов, которые включаются в этих шампунях, уже сказано очень много. О тех же минеральных, минерал ойл, минеральное масло, которое идет как продукт нефтеперерабатывающей промышленности. О его вреде сказано очень много, наверное, на этом не стоит останавливаться. Также шампуни, которые включены с натрием, которого тоже на самом деле не должно быть, и хотелось бы, чтобы этого компонента не было. Наверное, все мы помним, и многие, которые, может быть, особенно постарше, помнят, как бабушки, особенно деткам, всегда мыли волосы или яйцом, или яичным желтком, и такими mm -hmm. натуральными шампунями, которые вот на основе как раз Чаще всего они вот на основе именно яйца. Яйцо содержит большое количество лицетина. Лицетин как раз хорошо сорбирует вот эти все жирные частички. И за счет этого хорошо моется и вымывается как раз волосы. Если поговорим немного о таких домашних шампуней, что мы можем использовать в домашних условиях? Самое простое и доступное – это глиняный шампунь. То есть взять белую глину или голубую, смешать его где-то 1 к 2 водой. И постепенно, периодически таким раствором мыть голову можно заменить и обычный шампунь в каждодневном. При том, что чем удобно, что этот шампунь не нужно готовить каждый раз, как мы обычно готовим на яйце, каждый день должен быть свежий раствор. Такой раствор, такой глиняный шампунь можно использовать в течение где-то двух недель, его храня точно так же в ванной. Отлично не только моет, но глина по своему составу отлично как раз питает минерализирует, заполняет волосы, волосяные луковицы, поэтому подходит абсолютно для всех типов волос, не нужно бояться. Если особенно сухие волосы, в этот же даже шампунь можно добавить немного капель какого-нибудь косметического масла или какое у вас есть, или которым будем говорить дальше, по типам волос, которая наиболее вам подходит. Из таких еще рецептов домашней шампуней. Горчица столовая ложка, крепкий чай. Можно использовать как черный чай, так и использовать травяной чай. Особенно для волос, мы знаем очень хорошо, опять-таки по содержанию того же кремния, это хвощ полевой, можем использовать и хвощ, и крапиву, или лопух, такой крепкий раствор. То есть mm -hmm. не, не слабый чайок, как мы пьем, а именно крепкий. Плюс добавить туда еще яичный желток. Именно... Именно жидкость уже. Жидкость, не, да, Потому да, что жидкость. я знаю, что в какие-то вот скрабы добавляют даже, собственно, заварку. З, Сливают, сушивают и используют потом в скрабах. А в данном случае мы о жидкости говорим. Мы говорим о жидкости, да. То есть uh -huh. мы завариваем покрепче. То есть uh -huh. если пакетированный, наверное, удобнее всего брать пакетик какой-то травы, то мы его завариваем не как обычно на чашку чая на 150 мл, а где-то uh -huh. на 100, на 50, для того, чтобы он был такой более крепенький. концентрированный и крепенький. То uh -huh. есть горчица... Крепкий чай, яичный желток. Также перемешиваем, размешиваем, довольно-таки хорошо моет отлично, отличные волосы. И опять-таки, то, что подходит для всех типов волос. Если мы говорим о сухих. Волосах, то хорошо использовать такое средство, как касторовое масло, где-то 2 столовые ложки на одно яйцо. используется и желток, и белок в данном случае. Если привыкнуть, нужно только так сказать, по попробовать начать, потому что, кажется, ну, как-то не мылиться или как-то непривычнее. Обычнее баночку взять, взять какого-то уже готового средства, если особенно есть проблема или с волосами или с кожей головы, И, к сожалению сейчас очень много аллергических реакций на те же определенные компоненты, также если вы уже используете свои какие-то шампуни желательно конечно же, чтобы они были более натуральные, их всегда можно процентов 10 от этого шампуня добавлять того косметического масла которое, не подходит, которое подходит непосредственно вашей коже головы и также можно использовать несколько капель эфирного масла для того, чтобы запитать. Если по маслам, какие масла для, какой, для каких волос подходят? Для жирных волос. Миндальное, масло зверобоя, масло календулы. Ну, я несколько, несколько вариантов mm -hmm. взяла. Это основные. Миндальное, при том оно такое более для, для многих типов подходит. Если мы говорим о перхоте, о проблемах именно с кожей головы, хорошо касторовая использовать: кедровая, органовое, зверобой, репейное масло макадамии. Для роста волос, опять-таки, миндальное, органовое, зверобой, облепиховое. Для укрепления mm -hmm. волос оливковое, касторовая, репейная, зверобой, зародыши пшеницы. Если волос, волосам не хватает блеска, Тогда конопляное, миндальное, органовое, оливковое и масло макадамии. При секущихся волосах и кончиках оливковое, миндальное, кокосовое, касторовое, репейное. Это основной список, можно из них выбрать. То есть, опять-таки, или заменяем обычный шампунь, который у нас есть, или хотя бы обогащаем тот, угу. к которому мы привыкли, если мы радикально менять что-то в своей жизни не хотим, угу. хотя бы мы доп дополнительный источник, мы знаем, что масла богаты прежде всего витамином Е, то есть мы дополнительно подкормку даем нашим волосяным луковицам, и также сглаживаем различные проблемы, тот же суд, зуд, перхоть и другие проблемы. Если это говорить о шампунях. Если говорить о маслах, о маслах для роста волос, есть непосредственно уже готовые сборы, но ну, я вот захватила такое косметическое масло для укрепления волос. Оно основано на косметическом масле несколько видов. И плюс еще добавлены эфирные масла, которые как раз идут. Если говорить о маслах, которые можно использовать в домашних условиях и приготовить ага. маски. Отлично, и, наверное, у нас сейчас у многого дома есть корица, на основе корицы отличные маски для волос, как раз и питает, и стимулирует именно рост, и считается, вот, что маски, которые на основе корицы и на основе горчицы, при том можно использовать как просто корицу измельченную, которая ну, продается практически во всех магазинах, а -а -а. так и порошок горчицы, волосы обладают таким наибольшим ростом, то есть практически если мы там знаем по статистике, то увеличивается на 2, на, на 3, в 2-3 раза волосы сильнее растут, особенно кто хочет э, прическу привести не только в порядок, но и заодно ее сделать длиннее натуральным способом. И небольшие просто такие рецепты зачитаю. Порошок горчицы, чайная ложка. Можно добавить эфирное масло горчицы, несколько капель. Мед, столовая ложка, кокосовое масло и масло макадамии. Вначале нужно растопить эти масла, потому что кокосовое масло оно обладает, оно, оно твердое наподобие сливочного масла, скажем так. Его нужно потопить. И обычно, если мы используем вот эти маски для волос, мы используем как раз их не горячее, не, не холодное, то есть теплые, приятные для волос. И буквально если мы знаем, что кожа наша в районе 37 градусов, то есть где-то до, до 40 градусов, то есть это должны быть всегда маски, всегда эти основы на маске, всегда нужно подогревать. Если мы говорим о таких вот использовании... Опять-таки, из, из, из народного опыта, скажем так, из натурального, э, очень многие дома имеют те же самые наборы фондю, очень многим э, дарят для, для растопки того же масла, mm -hmm. сыра используется. Это такой более набор у нас, э, такой походный, небольшой. Как mm -hmm. раз я... очень удобно. И да. я, честно говоря, думала даже, что... А а Похоже на аромалампу, да. Да, да. Принцип, во всяком случае, тот же. Принцип тот же, но аромалампа обычно у нее меньше, чашечка. сама эта чашечка, а нам угу. нужно масло побольше использовать. Если у вас достаточно большая в лампе чашечка, можно также использовать как раз для того, чтобы подтопить масло, особенно то, которое плотное масло, это тоже масло ши, масло кокосовое, угу. и для того, чтобы даже и жидкие формы, для того, чтобы подогреть. Потому что баночку греть каждый раз нецелесообразно, его на плите, здесь как раз очень такой удачный, и плюс еще получается, если мы используем к этому эфирное масло, еще плюс mm -hmm. получается такой аромакомплекс, как раз для, для квартиры, Полезные. очень приятный запах идет, да, и для других членов семьи. Если mm -hmm. мы говорим о масках с горчицей. В горчичной маске добавляется всегда глина. Если для волос, то идет в основном белая, голубая, зеленая используется. То есть на маску обычно идет 3 чайных ложечки глины, 2-1 чайная ложечка порошка горчицы, немножечко использовать можно также добавлять и горчицы, и можно использовать еще корицу. Также единственное, что небольшое, буквально на кончике ножа небольшое количество красного перца. Красный перец как раз усиливает вот это небольшое такое образуется изжение, то есть местное раздражение, но как раз способствует но тому, чтобы прони луковица. проникает и полезные все вещества глубже проникают и, соответственно, эффект больше. Единственное, что нужно не, не, не переборщить не перестараться если говорить о такой домашней косметике которую мы можем приготовить в домашних условиях на или на мыльной основе или на масле в основном на, на мыле на детском без задушек можно приготовить и отличный эффект домашнего геля для душа для этого используется в основном или Мыльная основа, она уже готовая к употреблению, мы ее дальше разводим. Она продается во многих магазинах именно, или даже на специализированных сайтах. Или можно ее сделать на основе детского мыла, тогда детское мыло такое абсолютно натуральное, без ароматизаторов, без одушек, лучше всего гипоаллергенное взять. Натереть на очень мелкую терочку, растворить немного водой, на водяную баню для того, чтобы она растворилась и стала однородной mm -hmm. консистенции. Всегда э, э, в эти гели для душа добавляется, для того, чтобы он загустел, добавляется всегда морская соль. Небольшое количество измельченной соли, где-то одна mm -hmm. чайная ложка, если мы готовим где-то на 150 мл э, форму. Добавляется ваши опять-таки любимые эфирные масла или те эфирные масла, которые вам непосредственно подходят. Всегда их отлично добавлять и мы этот гель для душа усовершенствуем, если мы добавим опять-таки наши косметические масла, очень хорошо масло кокосовое, очень хорошо масло и абрикос, абрикосовых, косточек, и персиковых косточек, если есть какие-то кожные проблемы. Это и календула, масло календулы, масло зверобоя, масло черного тмина. Для того, чтобы гели наши или другие вот средства, которые мы перемешиваем, не, максимально дольше хранились и не портились, к ним всегда нужно добавлять масло пшеничных зародышей. Масло пшеничных зародышей как раз способствует тому, что э, дольше Хранится. Оно очень густое, концентрированное, такое тягучее, скажем так. Поэтому оно максимально способствует продлению наших этих основ, наших масок, гели, для того, чтобы подольше они хранились. И также можно добавить или витамины даже, которые вы или пьете вовнутрь. Ту же группу В, uh -huh. витамины А, витамины Е, они жир, жирорастворимые витамины, отлично добавить. Но если мы добавляем косметические масла... По большому счету уже определенный набор витаминов, микроэлементов мы уже в свой гель для душа добавить. И вот по отзывам, кто переходит на домашнюю косметику, на домашние гели для душа, или очень многие варят вот такие натуральные мыльные на мыльной основе, натуральное мыло, уже на, обратно на продукты нашей, скажем так, косметической промышленности, уже не согласны, не не, не согласны переходить. Да. Поэтому ну, на, на самом деле важно, Мирина, вы знаете, я абсолютно уверена, важно сделать вот этот первый шаг, потому что сложно себе представляешь все это, это мыло на терку, эти все бани про и так далее, и так далее. Но я, например, вот никак не могу решиться, хотя очень хочется попробовать, очень хочется больше натуральным пользоваться, потому что иногда э, просто ужасаешься. Какое в составах, приходит, да, в составах да. которые пишут. Еще такие очень интересные темы, которые можно использовать дома и облагораживать те же домашние наши косметическое масло. Можно использовать, делать такие определенные настои. Ну, если мы говорим о настойках, это всегда спиртовые, а это именно масляные настойки. К примеру, если мы используем для кожи, наверное, преддверии весны, для того, чтобы избавиться и от целлюлита, от дряблости, от растяжек, брать масла, к примеру, на основе того же миндального масла, использовать, перелить в какую-то форму, может и несколько вариантов, не только одно. Добавить, к примеру, палочку корицы, можно ее или долечками порезать, чтобы она была более измельченная, и настоять, то будет в домашних условиях приготовленное как раз косметическое масло, которое не сборы, а именно натуральное, и оно, кстати, всегда очень красиво смотрится, есть даже такие сейчас ну, определенные, скажем так, мода, делают наборы, можно сделать, и для лица, то есть, к примеру, взять, если для лица мы говорим, взять тоже масло персиковых косточек, дополнительно даже в некоторых супермаркетах и продаются лаванда или травка, или даже так, так же по фито по, по фитоаптекам, цветочки лаванды, персиковые косточки, настоять и сделать такой красивый набор и пользу. Можно использовать и эфирные масла, но как раз, если натуральное, если при проблемных, коже, при проблемных волосах и при проблемной коже подростковой, можно настаивать, к примеру, розмарин, который у нас в супермаркетах продается, или если он влажный, ага. единственное, его надо чуть-чуть подсушить. Если мы, к примеру, разбавили в масла, если чуть остановиться просто, мы перелили в какую-то упаковочку косметические масла, добавили то, на чем мы хотим стоять. То есть какие-то основы, какие-то травы можем использовать свободно настаивать их не только в воде, но как раз настаивать на мас, в масле. Потом нужно на сутки где-то поставить в теплую среду, то есть или в районе батареи, или здесь в идеале, наверное, больше всего подойдет йогуртница, сейчас у очень многих имеются йогуртницы, то есть где-то градусов до 40 мы должны его нагреть, этот раствор в течение суток, у нас должна быть такая температура. Потом мы используем, можно процедить, можно точно так же, чтобы они там и оставались, эти небольшие кусочки, которые плавают. Это сейчас такие варианты домашней косметики, подарочного, красивого красивого вида. Да, только найти да, красивую упаковочку. И действительно, это может быть да, просто. Красивую замечательно бутылочку податком. перелить да. и довольно-таки получается и бюджетно, и плюс ко всему красиво, и приготовлено своими руками. И и Подарок в... тоже, кстати, хороший. Если мы говорим о эфирных маслах, которые мы добавляем, к примеру, или в гели для душа, или в те же основу мыла, которое мы готовим. Если вы хотите утром использовать и такой, чтобы был бодрящий эффект, то подойдет масла эвкалипт, корица, мята, сосна. Если согревающий эффект, если вы особенно или гипотоник, или вот руки, ноги, хочется, чтобы вас что-то mm -hmm. такое протонизировало, скажем так, это уже гвоздика, имбирь, мускат, розмарин. Это из натуральных. Если для кожи антицеллюлитные, это как раз апельсиновые. Цитрусовые, различные: то есть и апельсиновые, и грейпфрутовые, и миндальные, различные масла, которые вам непосредственно подходят. Также средства, которые можно приготовить в домашних условиях, которые не сравнятся никогда ни с одним магазинным скрабом или пилингом, как для лица, так и для тела это скрабы, которые готовить еще проще, чем все, что мы до этого говорили. Если прежде всего говорить о соляном скрабе, который подходит как для тела, так и для лица, особенно если вы посещаете баню, баню да, сауны то есть для того, чтобы открыть поры, для того, чтобы убрать морскую соль и масло, основу какую-нибудь косметическую. В идеале подходит оливковое масло. Можно использовать как косметическое, так и натуральное небольшое количество где-то один к одному пропорции перемешали в идеале еще можно добавлять различные эфирные масла можно мелко если есть желание или цитрусовую корочку натереть меленько можно также имбирь натирать меленько использовать меленько натирать можно также использовать любые специи практически которые согревающие которые есть у нас в хозяйстве то есть и корица, и мускатный орех, и перец, и красный, и вот именно острый, и различные вот средства, которые использовать. Это будет соляной отличный скраб, который отлично и чистит, и убирает омертвевшую кожу, именно хорошо тонизирует. Отлично кожу. Можно, если вы любитель вкусненького и сладенького, можно, конечно же, приготовить скрабы, которые на основе идут сахара. Сахарные скрабы. Это такое удовольствие два в одном. Если ванильный сахарный скраб, как он готовится? Две 2 столовые, 2 столовые ложки сахара несколько капель или эфирного, или эфирного ванильного масла, или если у вас есть только натуральная ваниль, не ванилин, а именно натуральная ваниль, или палочка, угу. или ванильный сахар, но который именно идет только лишь натуральной ванилью, мы только об этом говорим. И туда добавить в идеале столовую ложку миндального масла. Можно использовать и любое другое. Также на основе сахара и на основе соли приготовить в домашних условиях идеальные вот скрабы и при том, если мы готовим на основе соли, они будут храниться достаточно долго и можно заготовку сделать не Большую, самую маленькую. Да, особенно если использовать какие-нибудь добавить эфирные масла, которые являются антисептическими. То есть те же полное чайное дерево, да, просто для того, чтобы все равно довольно таки на ванной была высокая температура, чтобы они не портились, не не пропадали. Также идеальное средство в хозяйстве пригождается всегда. И нужно как бы стараться использовать любые варианты. Для любителей кофе это, конечно же, кофейный скраб для тела, для лица на основе натурального кофе, именно на основе кофейной гущи, которую мы уже не используем, уже выли... ну, выливаем, да, только чаще выкидываем. Всего... Чаще всего, и вот, что меня тоже удивило, потому что обычно в рецептах советуют просто кофейную гущу и на основе каких-то или масел, или меда. В идеале в mm -hmm. вот эти кофейные скрабы добавлять еще чайную ложечку какао. То есть, как mm -hmm. бы такой тоже необычный рецепт. И, конечно же, кроме того, что пить вовнутрь, нужно не забывать... Красота наша наружная mm -hmm. зависит от нашей красоты внутренней, поэтому, конечно же, нужно пить препараты, которые содержат витаминно-минеральные комплексы, к примеру, женские вот такой «Дискавери Очарование. Это комплекс, который как раз витаминно-минеральный комплекс, полный полный набор витаминов, минералов, компонентов, которые для того, чтобы вы чувствовали себя на все сто процентов женщиной. И для того, чтобы не было вот этой дряблости, обвислости кожи, особенно уже с возрастом, использовать нужно обязательно препараты на основе коллагена. Это как раз обеспечивает нормальное функционирование у нас не только нашей костно-суставной системы, но и как раз вот кожи, особенно когда с возрастом происходит как раз вот дискомфортное. Есть такой вот коллаген, он одноразовыми порошочками, есть вот такая вот Дополнительно здесь коллаген насыщен еще микроэлементами, которые нужны для красоты, для молодости, для того, чтобы чувствовать себя хорошо да. не только наружно, но и внутрь. Здесь стоит сказать, что если мы употреблять коллагеновые препараты, их желательно употреблять на протяжении длительного периода. То есть, если мы говорим витаминные комплексы, 3 недели, месяц, то как раз коллагеновые препараты пьются 3 месяца, иногда и до полугода, с небольшими перерывами в несколько дней между курсами. Поэтому это такой длительный эффект. И, конечно же, употреблять масла вовнутрь, те же масла, о которых мы говорили, косметическое, если мы возьмем масло кокосовое, также к нему сейчас вот отлично и очень-очень вкусно пахнет конфетками Рафаэла. Вот по вкусу масло кокосовое, оно как бы и основа на этом. Это масло как раз кокосовое для внутреннего, для внутреннего употребления, его пьют и как источник натуральных витаминов, в том числе Витаминов Е, плюс еще он как раз. Нормализует и обмен веществ, и особенно, наверное, актуально сейчас, если мы говорим о, о том, что сейчас пост заменить как раз Но сливочное масло да. и под, под, поддержать как раз и, и организм, и плюс удовольствие и такой эффект, который добавляет и вкус и блюду, особенно если мы используем в кашах, в рис, просто потрясающее масло. Мы вот недавно тоже для себя его открыли и влюбились. Я Думаю, що надовго. Я дякую вам, Марина Віталійна, і, е, на жаль, вичерпана час нашої сьогоднішньої програми, але я думаю, що про такі натуральних натуральні помічників у здобутті краси, здоров'я, впевненості е, можна говорити просто нескінченно. І сподіваюся на те, що ми ще будемо повертатися до цієї теми, давати такі. Доречні, важливі поради нашим жінкам, аби їх красота набувала не, не такого хімічного, блиску, а справжнього, природнього, яскравого і світилися жінки від здоров'я і любові. Дякую. Дякую і вам, що ви були разом з нами. Подбайте про себе, будьте обов'язково кохані і зі святом вас, шановні жінки. Хай щастить, в ефірі побачимось.